Как хорошо в твоем храме, владычице, как сладко в душе и тепло. Свободно, спокойно в нем каждому дышится, на сердце легко и тепло. Словно сама ты, о Мать Всесветая, сама ты здесь с нами стоишь. Любовью матерней к людям согретая, на всех состраданием глядишь. И лик твой божественной славой сияющий безмолвно вещает сердца. Молитесь, убогие, бедные, сирые, ведь я для вас, Мать, покров. Молитесь, и вы всего мира счастливые, познайте, в чем счастье любовь. Молитесь, и вы грехом отягченные, давно я молитв ваши жду. Молитесь, сестра, чисто дряхлое тело.